Девочки, всем огромный привет! Мы сегодня опять приехали в город по одной такой причине. Нам нужно забрать запчасть к нашей стиральной машине. Целую неделю я уже жду эту запчасть. Он каждый день говорит, что привезет нам эту запчасть, но в итоге мы ждем, и все безрезультатно. В итоге приехали вот в город сегодня, договорились с ним тут встретиться, и где-то он должен подъехать и передать нам нужную для нас запчасть. Что сказали? Стоят уже, ждут. Где? Где-то здесь, около пятерочки. Пятерочка вон там. Так вот, где-то там 9-этажек новых. Набирала, говорит, 2 раза. Занято было. Муж вышел из машины, пошел забирать запчасть для машины стиральной. Сейчас мастер все ему покажет, расскажет, как правильно установить данную запчасть, и поедем домой. Вот эту. Отмыть Угу. и все. Угу. Это он другой дал нам вместо нашей, да? А как подсоединять? Да тут вон в платье просто вот сюда вот штекер вставляется. Вот сюда. И вот. все, да? И все, ну. Это прикручивается, это надо все отмыть будет дома. Ну, она целая, да? Угу. Ну. Все отмоем дома, очистим это все. Грязюку. Это другой, да, машинки, получается, дал такую же, но... Да такую же, но только это. А что там было у нас? Так кнопка, вот эта пластик, она не доходила до вот этого. Вот эта плата. Отошла, да? Ну, она отходит. Тут это он отломил. Он отломил. Но когда снимал. Понятно, из этого. Из этого она отходила, и кнопки не довтыкались. Видишь, оно не довключается. Понятно. И тут не довтыкается, не это. Видишь, нажимаешь, она отходит, и все, и контакта нету. Из этого, скорее всего. Из этого и вода так? Угу. Только тут он весь значок потертый. Ребята, мы приехали в Шаурмен, или как? Твоя шаурма правильно называется. Они поменяли уже название. Раньше по-другому называлось. Дети нам заказали, Илюша заказал картошку фри, но Дима у нас любит, как он говорит, шавуха. Очень любит. Здесь ее делают очень-очень вкусную. У нас, в принципе, тоже есть там, где мы живем, но там не такая она на вкус. В общем, им не нравится. А вот тут вот им очень понравилось. Часто берем, когда ездим. Так что вот так. Мы позвонили заранее, ну, как бы заказали по телефону, чтобы не сидеть, не ждать. Подъехали, не знаю, готово, не готово. Пока ждали, когда нам привезут запчасть к нашей стиралке. Звонили, вот заказывали. Ну, в принципе, мы сказали, что приедем через полчаса, но приехали минут на 10, наверное, раньше. Ну, ничего страшного. Посидим, подождем маленько. Ребята, эту неделю у нас стоит отличная погода. Обещают плюсовую температуру до плюс 7 днем и до минус 4 ночью. Ночью, конечно, будет холодно. Я сегодня утром пошла на работу, был даже иней на травке. Да что иней, даже стекла на машинах были покрыты тонким слоем, можно сказать, льда, снега. Что-то такая какая-то корочка была. Ладно, сейчас еще пока нет дождей, но в конце недели уже обещают у нас дождики. Дождей нет, а в машине вот так вот грязненько. Это место, где сидит муж, и вот так выглядит, где сижу обычно я. У меня, конечно, почище. Но я, соответственно, и езжу меньше в этой машине, чем он. Нахожусь в ней довольно пореже, чем он. Надо его заставить помыть машину. И в машине тоже. Пока жду мужа, решила перекусить вот такими сушеными бананами. Купила их в фикс прайсе.
В общем, вот, слипшиеся два вот получилось. Вот выглядят они таким образом. Но вкус они совсем не похожи на банан. Их вкус один в один у сушеных схож с черносливом. Откусываешь и как будто ешь чернослив. Бананом тут даже и не пахнет. Но съедобно. Мы приехали домой, и муж уже установил панель на место. Она немножко отличается по цвету, но это не страшно. В общем, он ее установил. Мне говорит: иди ставь белье, посмотрим, как работает стиральная машина. В итоге стиральная машина работает, как и прежде. Результата никакого. Она набирает, делает несколько оборотов, набирает воду, снова несколько оборотов, набирает снова воду, и так бесконечно. В итоге как бы получается, что в барабане-то вода не прибавляется. Именно с этой проблемой мы и обратились к мастеру. Муж психанул. Завтра, говорит, поедем, купим новую машину. Это уже надоело, то, что постоянно ломается. Ну как постоянно? Раза два в год мы ее точно ремонтируем. Она у нас как бы старенькая, но сказали, что она хорошая, как бы самые первые сборки. Получается, что она итальянская сборка, не китайская еще. Что, мол, если за ней хорошо ухаживать, то она очень-очень долго еще проработает. Но я уже тоже подумала, что нам, наверное, придется стиральную машину менять в ближайшее время. Ну вот, еще раз сломается, точно поменяем. В итоге я ему такая говорю: сходи посмотри видео в интернете. Может, что-то у кого-то тоже такая была проблема, и как бы есть видео, как ее можно решить. Может, как бы что-то другое сломалось или что. В итоге оказалось, что он наткнулся на видео, там точно такая же машина в этом видео. И проблема-то в том, что когда мы делали ремонт, мы меняли вот сифон. Раньше у нас была, получается, шланг от машинки, вот как бы был вот сюда встроен, и он сливал, как бы получается, в раковину. А сейчас муж переделал, оно получалось, что напрямую идет в канализацию. И как бы из-за этого вот то, что нет изгиба шланга, получается, что нет там воздушного кармана, и как бы вода уходит вся в канализацию. Поэтому она и не пребывала в барабане стиральной машины. В итоге свою стирку, ну, белье намокло, надо было как-то достирывать. Я достирывала вот таким образом. Муж отсоединил шланг, я его прикрепила скотчем, и чтобы оно сливало в ванну. Вот таким образом, когда есть изгиб, получается, вот что тут есть воздушный карман, и вода не уходит в канализацию. И таким образом машина работает. Но кто знал, что оказывается, что все так просто, что просто надо поменять. В итоге завтра будем менять снова сифон. Муж купит снова, как у нас был раньше, сделает сюда же шланг, и будет у нас все нормально. А я ждала целую неделю эту запчасть, копилась у меня стирка, переживала, нервничала. А проблема оказалась совсем в другом. Девочки, я получила посылки. В общем, у нас есть девушка в населенном пункте, и у нее создана группа в социальной сети ВКонтакте, и она там выставляет разные товары, принимает заказы. И я довольно часто у нее, в общем, делаю заказы. Можно заказать у нее как одежду, продукты питания, книжки, канцтовары, игрушки и многое-многое другое. И в этот раз я тоже делала у нее заказ. И сегодня будет небольшой обзор покупок, что же я все-таки там заказала. Так,
Смотрим первую посылочку. Она пришла ко мне еще неделю назад, но у меня все как-то не доходили руки все это разобрать, посмотреть, но все-таки что-то я посмотрела. Вот добралась я вот до такой губки. Их было 2 штуки. Заказывала вот такие губки. По цене они были, по-моему, всего 18 рублей для мытья тела. Как в душе, так и в бане. Мне она, в принципе, понравилась. Вот одной я пользуюсь, одна, получается, у меня останется в укладке. Люблю массажный эффект. Также прилагаются вот такие бумажечки, где расписано название товара, размеры, цена, количество и так далее. В принципе, как и должно быть. Так, следующее приобретение — это баф для ногтей. Вот в таком розовом цвете я заказала. В последнее время я сама себе делаю маникюр, поэтому заказываю очень много всяких штучек для своих ногтей. В этот раз вот решила заказать такой баф. Следующая моя покупка — это набор пилочек для подпилки ногтей разной абразивностью. Вот такой наборчик. Там 2 пилочки. Ты потом, Илюша, это говори. Будем пилить ногти. Говори, я В потом... общем, вот такой был первый заказик. Переходим к второму. Так, тут у меня сумки, маски, по-моему, для лица тканевые. Узлы затянуты очень сильно, поэтому я разорву пакет. Да, тут у меня масочки получается. Так, по-моему, 3 штуки я заказывала тканевые маски и кисточка. Вот такая первая маска пришла мне. Она идет с экстрактом граната. Я уже заказывала подобную маску, и мне она понравилась. Поэтому заказала повторно. Следующая маска у нас идет с экстрактом манго. По-моему, корейского производства они идут. Вот такую я еще не пробовала. Обязательно попробую. Так, и третья маска у нас идет с экстрактом авокадо. Вот такие масочки я заказала себе. Так, следующая покупка — это кисть для макияжа. У меня нету кисточки для нанесения теней, поэтому я заказала вот такую кисточку. Тем более цена ее была смешная, по-моему, всего 34 рубля, если мне не изменяет память. Вот такая кисть. Так она индивидуально упакована. Сейчас мы посмотрим. Так, в принципе, очень-очень хорошая кисточка. Очень мягкий, плотно набитый ворс. Не знаю, конечно, подойдет она для теней или нет, но за такую цену я бы сказала, что она просто шикарна. Ну и последнее мое приобретение — это было вот такие сумки. По-моему, они называются хозяйственные сумки. Мне понравились они своим дизайном. Черные, со цветами. Смотрится красиво. Вот так вот они выглядят внутри. Цена данной сумки за одну штуку была, по-моему, всего 57 рублей. Вот, да. Хозяйственная сумка, срок службы 5 лет. Ну, на 5 лет, конечно, я не рассчитываю, но кто знает.